Мишка у нас спит. Тимофей с папой гуляют, снеговика лепят. А Мишка здесь храпит. Вот так у нас бывает. Мы даже спим в дороге. У нас хорошие теплые саночки. Все, мы закроем Мишеньку. Пускай он спит. Все, пускай спит. Зайчик такой. Хракотун. Вам слышно, как храпит? Губки бантик. Молодец. Пускай спит Мишка на наших санках. А Тимофей лепит у нас снеговика. Сейчас, ничего себе. Тима, ты что? Снеговика делаешь? А чего ты не можешь? Ты уже сам как снеговик. Ты уже сам как снеговик. Ну потому что весь в снегу. Смотри, какой ты. Ты замерз. А ну покажи, как ты замерз. Покажи. Боже, ты снеговик весь. Вот это в Харькове снег, да? Тимофей. Ну, не облизывай губы. Нельзя так делать. Давай, шарик катай. И пойдем домой. Давай. Вот так. Ого, ничего себе ты классное сделал. Бросай в папу. Бросай. Бросай, бросай, бросай в папу. Все, пошли домой, Тимош. Уже погуляли, холодно. Давай еще чуть-чуть и пойдем дальше, да? Ой-ой. Что такое? Снеговик. Снеговик. Ну все, смотри, какие ручки. Ну все, замерз. Глянь на меня, пожалуйста. О, боже, какие перчатки. О, шарик такой. Класс. Все, Тимош, давай будем уходить с снега, давай. Ты будешь маленький шарик качать, да? Все, зайка. Ужас, какая погода.